напоминание, мониторы не топтать. Ладно, а то они дорогостоящие. Да, написали здесь... Из-за меня, реально? Да, из-за тебя написали. Я помню. Друзья, ну что, мы продолжаем наш Тверь Metal Fest. И я хотел сказать, что он, ежегодный и традиционный. Но обычно мы его делаем 12 декабря под День хэви-металла. Но у нас сегодня 12 декабря День хэви-металла международный. Но мы решили в этом году сделать его в первый день зимы и подобрали более прогрессивные и более тяжелые группы к этому мероприятию. Так что наслаждаемся. Ну что, друзья, скажите, как их зовут? Я не могу их выговорить. And the rain will fall? Да. Ой, я правильно сказал. Друзья, давайте поаплодируем, и они начинают. Ну чё, народ, давайте, выходите! Выходите сюда! Ау! Let's go! Прокопывая дорогу, стучать головой. Километровые двери, разбивая свой череп. Я голодный, идиотная стоит. И мне кажется, ну чё, вы готовы? Сейчас будет очень жестко. Выходите!
Жесткий брейкдаунчик, да? Ой, навалило. Чуть-чуть, только не пиво. Сейчас будет очень трогательная песня. Я когда ее писал, я плакал. Да. Я очень сильно плакал.
Интересно, кто-нибудь понял хотя бы одно слово, которое я сказал? Мяу. Именно. Ну чё, пацаны, ребята, ну как вы там это, блин? Четвертая, блин, песня. Да, да, четвертая. Все, стендап закончился. Ну вот и все, дорогие друзья. Еще? Ну что ж, давайте тогда сыграем первую и вторую на бис. Прямо как в прошлый раз. Ха-ха.
Окей. Мы теперь... Подожди. Мы теперь разогреты. А знаете, что это значит? Что этот раз мы сыграем в 2 раза лучше. О, мы сейчас просто нахуй! Смит! Смит! Пиво есть, мужики? Бенз кончился. Ну чё, погнали. Ну, перед тем, как этот тюбик съебется на работу, надо еще одну песню сыграть. Ру. Ну, погнали. Стой. Стой. Блин, что-то бобы зря сожрала, ё-моё. Бля. Сейчас все не заправим. Давай, ебашь! Макс?
мы еще новички в этом. Ой, что-то зашел хорошо. Хорошо. А знаете, что это за группа? Это группа! And the rain will fall! Let's go!
Спасибо!